Здравствуйте, друзья! С вами Дина. Я очень рада, что вы заглянули ко мне на канал «Коллекция рецептов». Сегодня хочу угостить вас вкусными пончиками. Это чудесное лакомство любят и дети, и взрослые. И несмотря на их калорийность, так хочется иногда позволить себе несколько горячих, сладких, золотистых пончиков. Всем любителям этого десерта предлагаю рецепт приготовления. Нам понадобятся следующие продукты. 600 граммов муки, 260 миллилитров молока, 2 яйца, 100 граммов сливочного масла, 50 граммов сахара, 11 граммов сухих дрожжей, 8 граммов соли, ванилин, растительное масло для жарки и сахарная пудра. Тесто для пончиков можно замесить и вручную, но я воспользуюсь миксером. Для этого в чашу высыпаем муку, добавляем мягкое сливочное масло, сухие дрожжи, соль, сахар, выливаем яйца, добавляем ванилин и молоко. Устанавливаем насадку крюк, предназначенную для густого теста, и в течение 2 минут перемешиваем продукты на самой низкой скорости до однородного состояния. По истечении 2 минут увеличиваем обороты до средних и вымешиваем тесто еще 10 минут. Спустя 10 минут наше тесто готово. Оно отлично отходит от стенок посуды. Достаем его из чаши миксера. Вот такое мягкое, эластичное и однородное тесто у нас получилось. Сворачиваем его в шар. Перекладываем в чашу, слегка смазанную растительным маслом, накрываем влажным полотенцем или пищевой пленкой и отправляем в теплое место для увеличения в объеме в 2-3 раза. Наше тесто прекрасно подошло. Снимаем полотенце и аккуратно выкладываем его на стол, слегка припыленный мукой. Сверху теста присыпаем мукой и раскатываем в пласт толщиной 1,5 сантиметра. Вырезаем кружки диаметром 7 сантиметров. Для этого можно воспользоваться стаканом, кружкой или специальной выемкой. Проделываем в них отверстия диаметром 2-3 сантиметра. Это можно сделать маленькой рюмкой, крышечкой от бутылки или, как в моем случае, кондитерской выемкой. Обрезки теста собираем в шар, раскатываем в пласт и повторяем ту же процедуру. Вырезанные серединки пончиков можно тоже повторно раскатать, но я их пожарю вместе с пончиками. В итоге у меня получилось 25 пончиков. Выкладываем их на противень и убираем в теплое место для подъема. Для этих целей я использую духовку с включенной лампочкой или функцией минимальный нагрев. В этот момент температура в духовке 35-40 градусов. Спустя 30 минут пончики прекрасно увеличились в объеме. Достаем их. Перед тем, как обжаривать пончики, с них необходимо мягкой кисточкой смести излишки муки, чтобы она не горела в масле. А сейчас отправляемся к плите и будем жарить пончики. Для этого лучше подойдет широкая сковорода, вок или казан. Выливаем растительное масло. Его должно быть достаточное количество для того, чтобы пончики не касались дна и свободно плавали. Я вылила 1 литр масла. Напомню, что в целях безопасности выливать масло нужно в абсолютно сухую посуду. Нагреваем его до температуры 160 градусов. Если у вас есть кухонный термометр, измерьте им. Если нет, то при этой температуре появляется легкий белый дымок. А еще можно проверить кусочком теста. Если он быстро всплыл и начал обжариваться, значит масло достигло нужной температуры. Теперь опускаем пончики в горячее масло и обжариваем с 2 сторон до золотистого цвета. Если масло не достигнет нужной температуры, то пончики при жарке впитают в себя много масла, а если его перегреть, то корочка быстро сгорит, а внутри они останутся сырыми. Готовые пончики выкладываем на поднос, застеленный в 2 слоя бумажным полотенцем, что позволит впитать излишки масла. Таким образом обжариваем все пончики. Перед тем, как посыпать сахарной пудрой, даем пончикам слегка остыть, а тем временем обжарим маленькие шарики.
Вот такие пончики у нас получились. Выкладываем их на блюдо и посыпаем в классическом варианте сахарной пудрой. Также можно покрыть их любой фруктовой, сахарной или шоколадной глазурью. Наши дрожжевые пончики на молоке полностью готовы. Они получились очень легкие, пористые, с приятным сливочным ароматом. А сейчас давайте посмотрим, какие они внутри. Пончики очень мягкие, воздушные, с хрустящей золотистой корочкой и такие же вкусные, как в детстве. Сегодня я показала классические пончики, не требующие начинки, но их можно приготовить с заварным кремом, вареньем, джемом, фруктами и шоколадом. Если вам это интересно, напишите, и я сниму отдельное видео. Желаю всем приятного аппетита! Чтобы сохранить этот рецепт, ставьте пальчик вверх, поделитесь им с друзьями и оставьте свой комментарий. Подпишитесь на мой YouTube-канал «Коллекция рецептов» и нажмите на колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. У меня на канале есть и другие рецепты сладкой и несладкой выпечки. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч, до новых вкусных рецептов.